Здравствуйте, друзья! Программа «Просто вкусно», и в рамках фестиваля «Вкус-Якутии», который у нас вчера начался, мы сегодня находимся в уютной усадьбе Атласовых, который еще здесь открылся центр арктической строганины. Вот, посмотрите. Так, и меня встречает Василий Николаевич Атласов. Василий Николаевич, приветствую! Здравствуйте! Да. Мы к вам пришли сегодня в рамках фестиваля вот «Вкус-Якутии», который у нас начался, да? И мы, кажется, будем Федором что-то готовить, вашим шеф-поваром, правильно? Ага. Ну что, заходим? Заходим, да? Да, заходим. Так, вот такой у нас подвал. Заходим. Василий Николаевич, давайте я за вами. Заходим. Ай, красота. Итак, мы заходим в блуз, так сказать, подвал. Федор, еще раз приветствую. Здравствуйте. Ага. Итак, в рамках нашей кулинарной, скажем так, передачи, что мы будем делать, скажем так? Мы сегодня будем делать танцик. Это у нас, по-нашему, по-евенкийскому называется толока. Угу. Для этого нам нужно вот печень жеребятины. Так, уже печень. Да, она у тебя уже... Да, у меня уже готовая, со специями. И кага, хаса. Ага, Да. так. Это жеребятина. Это можно тоже, жеребячье и конину тоже можно использовать. Печень. Понятно. Да. Ну, вот это через мясорубку уже пропущено, да, по-моему, конечно. да? Через блендер. Через блендер, через сито. Да. Короче, все должно быть очень мелко, чтобы не было таких пленок, чтобы главное не было. Ну, понятно, да. Ага. Какие-то специи добавлены уже туда? Да, конечно. В печени добавлено у нас чеснок, соль, перец. Ну, больше ничего не надо. Ну, традиционное все. Да, конечно. Все, Там что уже у всех есть, скажем так. нечем. Так, Да. понятно. Так. Свежее наше. Да, скажем конечно. так. Самое Хорошо. главное. Ну что ж, давай приступать. Так, конечно. Сейчас. Для этого мы берем шпайкели, разлаживаем печень. Прямо на льду. Да, прямо на льду. Да, вот я предлагаю показать. Так. Жарим, называется. Ух, да надо же. Ну, вот На льду, видите, тут температура где-то 15 градусов в Булусе у нас. Ну, самая оптимальная. Кстати, теплее, чем на улице. Да, это самая оптимальная температура. Если будет холодно, минус 25, там уже не получится. Она будет быстрее схватываться и все. Там вообще все ломается сразу, все моментально. Я уже пробовал. Ну. Да. То есть методом проб и ошибок пошли, да? Попытки были. Так, ладно. Когда у меня места не было нигде. Пришлось на улицу выйти. Экспериментальным, да? Да, путем? да. Конечно. Все, класс. Все методом тыка, как говорится. Так, А как пришла идея вообще вот здесь готовить? Потому что, готовка это всегда же горячая, пыл, жар. Да. А якуты скажут, передачу увидят, скажут, они что, вообще что ли, как бы, да? Тут на льду, короче. Да. Откуда идея такая пришла? Откуда идея, как сказать? Мы же постоянно делаем. У нас вот танцик, у нас уже, постоянно меню есть. Мы по-разному делали. И сердце делали, танцик обычно же как? да. Берется, замораживается, да? Да, берется, замораживается потом это. А мы, пытались по-разному сделать. Много способов было, там, с формой сердечка, круга, солнца, там, обволакивали в печени. Это такая сложная работа тоже. Так. Потом, Николай Васильевич, вот бренд-шеф у нас, Так. что-то в один прекрасный момент подошел, говорит, идея есть, говорит. Есть идея? Да. Иди, пойдем. Коля такой, да? Коля такой. Пошли за льдом. У нас тут как раз перевезли сюда, чтобы булус оформить. Одну украли у Василия Николаевича. Так просто? Да. А то будет злиться, всегда злиться на нас. Что забрали? Вот, да, забрали, на кухню занесли, почистили, потом обратно вынесли, занесли, и начали пробовать. Сперва там пробовали на сливках, все, что было под рукой. Печени-то, об этом пока еще не думали. Там сливки. Так. Вот мороженое же делают. Да. Да. Кирчах типа, да? Нет, мороженое продают же там. Прям в этом холодном на столе. Прям делают же. Вот из-за этого и появилась у нас. Такая идея. Да. Так. И сейчас уже идет, чуть-чуть. Я пока не буду трогать. Уже схватилась, скажем так, да? Нет, еще рано. Еще рано? Она еще... Почти схватилась. Она еще потемнее. Получается, она уже должна... второй слой. Да. Видите, вот тут 15 градусов, не торопясь. Я тут пытался во многих, там наверху тоже пытался там сделать. В общем, много где я пытался сделать это. Вот эти шпатели это очень сильно смахивает на то, что это
Типа ремонт делают, да? Да, Или да, да. это специальные? Ну, они удобные. А удобные? Ну, конечно. Ну, вообще это... Специально проходил, по-моему, это... Штукатур-маляр. Штукатурил, да? Штукатур-маляр. Ну, дома-то ремонт приходится же делать. А, А чё? Куда же без этого? Как говорится, Так, талантливый второй человек. слой. Ага. И все, теперь ожидание. Ожидание. Да. Ну, можно края обрезать, чтобы ровные у нас кругляшки Ну, были. тут Да, да, да. красиво, да. Не, Ага. мне кажется, по-моему, так лучше, да. Аутентичнее смотрится. Когда Нет, все ровно, лучше все. давайте вот так Все-таки, вот. все-таки так, Да, да? просто разрезы сделаем. Так. И все. Вот это вот уже отдельно будет. Это у нас. можно вот так убрать, да? Да, пускай чуть-чуть подзамерзнет, потом уберем. Все, ясно. Ну, ждем тогда чуть-чуть, да? Да, чуть-чуть надо подождать. Хорошо. Итак, наше блюдо практически готово. Нам нужно Да-да-да. дождаться, я так понял, чтобы она окончательно застыла, да? Да, конечно. Да, и, Федя, пока мы ждем, ну, какое-то время у нас есть, да, у вас же открылся центр арктической строганины, да? Я смотрю, у вас тут рыбы Да, висят. да. Да, может, расскажешь, расскажешь? Да, конечно. что-то вот? Так, вот у нас, вот тут на выбор. Люди приходят, ага. гости подошли. Это да. Да. Типа, хочу вот это? Да, хочу вот это. Можете ленок, Ага, нельму, омуль ага. из тикси, пелеть. Пелить, Да, они просто заходят, смотрят, выбирают. Ага. Тут уже человек у нас стоит. Так. Да, все, выбрали, сняли и прям. Взвесили Да, и прям. и построгали. Да, конечно. Ну, Тут все уже известно, тут уже, Классика, да. уже готовы все. Чья идея? Чья идея? Василия Николаевича, наверное, Мгм. все-таки. Ну, вместе с Николаем. Да-да-да, с Николаем договорились Да, сделать. да, Вот центр арктической строганины. Он Да. прямо так и называется. Да. Вчера было открытие у Да, нас, конечно. Вчера было открытие у нас, и вкус Якутии тоже открылся. Да, и фестиваль открылся Да, у нас. фестиваль, Да. Мы ага. же здесь находимся в рамках Да, этого да, да. нашего фестиваля. У нас Всё. вчера прошло здесь открытие. Мгм. Все очень прекрасно, хорошо. Тоже так. Много гостей? Да, много гостей было. Тут тоже мастер-классы вчера показывал Николай Васильевич. По рыбе, да? Да, по рыбе Строгали. и вот по танцевку тоже. Тоже Обязательно. так Да, же да, делали. так же. Мгм. Ну, я смотрю, у нас уже подходит. Да, Ну да, что, подходит. Давай потихоньку подойдем, да? Так, тут мы делим на 4 части. На 4 части. Да. Ага. Раз, два, оператор, режиссер. Все Да, правильно? Да, да, конечно. На четверо. И у нас есть, смотрю, сервировочные, есть да, такие Да, специальные. да, да. Так, Так, излишнее убираем. О, вообще красота. Лишнее убираем обратно. Ну, Это я нам бы- еще пригодится. А, Самое это же главное, безотходное же производство, конечно. правильно? А что с ним будет, да? Чуть-чуть подтает и обратно. Да, да, да. Все правильно, конечно. Тут никаких отходов нет. Ага. Так, теперь надо тоже поделить еще. Это слишком длинный будет у нас. Ага. Вот так вот сделаем. Так. Так, и начинаем. Аккуратно. Аккуратно. Первый вот так вот делаем. Придавливаем чуть-чуть. Она должна заворачиваться, да? Да, да, да. А, Вай. Видите, чуть-чуть еще рано. Мы чуть-чуть поторопились. Да? Ну, ничего страшного. Нет, идет, все хорошо. Да, Видимо, это. Все-таки руку набил. да, да. Ну, тут я много времени провел здесь. Экспериментируя, скажем так, да? Да. Как все должно получаться. Вот так вот. Ну вот, да. Первый брусочек. Отложили. Что, ребята, как говорится, вторая порция. Да, да, да. Тоже заворачиваем ши. Блин, стою, я знаю это блюдо. Вот. Так, руками Видите? трогать нельзя. Да, да, Только когда уже Схватили. взял, уже в рот. Правильно? Конечно, она Да, тает. сразу. Она будет таять, ага, я знаю это блюдо. Ой. Готовить на льду. Редкая редкость. Вот сейчас уже точно будет гореть, а вот якуты. Гольная выдумки хитра, да? Вот это вы вообще ровно получились. Ну, здесь тепло. Не, Не нормально. минус 40 называется. Ну, комфортно. Когда долго здесь стоишь, все равно холодно. Конечно. Я тут пробыл максимум сколько? 2 часа. Максимальное было. Но я тогда замерз.
И последний. Ну и крайние наши эти. Ой, я тоже тогда. Я сам себе оператор, сам себе режиссер, скажем так. Тоже поснимаю для себя. Да. Вот что у нас Так, получилось. сейчас засервируем. Давай. Так, ну что, блюдо у нас готово для сервировки. Давай, Федя, я тебе помогу. Я знаю, Да, что конечно. ты собирался вот сюда. Вот так надо, да? И вот разлаживаем. второе. Аккуратненько. Специально налет. Вот сюда положили. Вы. Я такую Вот. красивую фоточку сделаю. Готово. Готово. Так, мне подают соль с перцем. Ну, тоже традиционная, конечно. Ну что, Все? давай дегустировать. Конечно. Да. Оп, чуть-чуть перчика, соли. Самое то. Вообще классика. Как говорится, действительно, просто вкусно. Обалдеть. Я еще одну возьму сразу. А ребятам еще останется по два. Да, конечно. Оператору, режиссеру. Муа. Жестко. Итак, друзья, мы зашли с подвала, на улицу у нас такой мороз невелик, стоять не велит, покушали очень-очень вкусный танцык, наконец-то, скажем так, зашли домой, и обычно бывает у нас так, в нашей передаче мы зовем гостей, а мы сегодня сами гости. Мы находимся в уютном этнокомплексе усадьбы Атласовых у хозяев Василия Николаевича и Валентины Иннокентьевны Атласовых. Здравствуйте, друзья, спасибо за приглашение. Да. И в рамках нашего фестиваля, который у нас вчера начался «Вкус Якутии», и еще я вас поздравляю с открытием Центра арктической строганины, да, вот, мы продолжаем нашу передачу, будем что-то готовить, но до этого все-таки на улице очень холодно. Василий Николаевич, может быть, мы камелек, да, забацаем, скажем так, растопим по нашей якутской такой доброй традиции. Итак, спасибо вам за приглашение. Отлично здесь у вас находиться. И все-таки мы нашу передачу зовем просто вкусно. Мы ее называем кулинарное ток-шоу. Да? Итак, так как у нас все-таки кулинарное, скажем так, что, Валентина Никентьевна, что вы будете готовить? Так, чтобы быстренько с холода, жару, пыла, у нас будут оладушки. Класс! Ага. А еще от холода, чтобы сила была, будут салама. Ну, короче, все якутское, традиционное, которое вы всегда готовите же, да? Да. Хорошо, ну, я предлагаю приступать, времени у нас не так уж и много, да? А до этого, ну, пока Валентина Никентьевна готовите, Василий Николаевич, я вас попрошу немножко рассказать о себе. Рубрика у нас называется, грубо говоря, «Как я дошел до жизни» такой. Расскажите, пожалуйста, как вы вообще начинали вашу трудовую деятельность. Я знаю, вот именно по туристической деятельности уже 34-й год пошел, да? Пожалуйста. 34 года пролетело так быстро. Да. Не успели оглянуться, можно сказать, скажем да. так. Да. Ну, я раньше работал в сельхозтехнике, работал в Мегноконградском области. Вы земляки. Ага. Я Тюмбулинский. И Мегноконградский улус очень большой, очень культурный улус. И поэтому вот культура была очень развита, была эстафета культуры, там участвовали. Вот. Да. Потом вот пенсия у меня возраст вышла. Пенсионный уже. Так. И как бы получил свободу. Ну, вроде свободное время. Да, как бы свобода, появилось. и Так. свобода можно заниматься. Ага. И раньше занимался я различными цветооформлениями, дискотеками, всяким разным. Ух ты, да? вот так, да. Ага. Ага. И Ну, наверное, рок-н-ролл танцевали тогда. всякого разного, Ага. да? Так. И получился, ну,
вот такое занятие, и меня привело к туризму. Как бы Туризму. заниматься, удивить людей. Всегда я удивлял людей, и любил удивить всех. Мгм. И в результате чего я вот начал комплекс Ну, построить. да, начинали же вот с комплекса Сото, правильно? Сото, ага. Да, а вообще, как действительно это видно? Ну, я понимаю, что ваше такое, ну, видение такое было, да, это музыка, такое развлечение людей. Ну, тогда же, скажем так, туризм, мягко говоря, был в зачаточном, да, состоянии. Ага. Как сил хватило, и чтобы, ну, идея такая, откуда это все Ну, я вот профессиональный деятель был, занимался профессиональными делами, всякие разные мероприятия проводил, из-за чего вот получилось что-то делать надо. Ну, видите, деревьев много, Ну-ну-ну. свобода, и получилось, вот я как бы туризмом заниматься. Как бы туризмом в Якутии очень трудно заниматься, и поэтому Ну да, да. зима длинная, И, 8 и месяцев. зима длинная, и туристов ага. тогда не И так уж и как-то много зиму было. использовать, вот, и передать людям как бы вот этот Показать наши праздник, красоты. зимний праздник, как бы не лежать, а как бы праздники было. И поэтому ледовый вот проект я выбрал, Мгм. и получился... А, уже тогда первые ледовые скульптуры уже, ледовый наверное, пошли, да? проект, и ледник у нас был. Сделали ледник свой подземный, как бы там подземный, ага. хранит лед. Ага. И вот в это время с Америки приехал один ледоруб, который Юрий Спидунов, наш друг, художник, пригласили его и показали ледник. Потом идея пришла, как бы организовать ледовую скульптуру конкурс. Потом вот министр туризма и спорта Нагоритый Виктор Петрович Да, нас помню такое. позвал и сказал, давай делаем конкурс, мы отправляем вас 4 человека в Америку, в Аляску, Ух ты! участвовать и посмотреть, как они А, организуют. обмен опытом, скажем Ага, ну, узнать, как они делают это так. дело. Так. Ну, мы поехали в Аляску, Ага. участвовали в очень большом конкурсе, участвовали в ледовом конкурсе, где-то 60 команд было. И мы, Ну, то есть, 4 получается, это человека, такой полная большой международный команда, конкурс, и участвовали, заняли 2-е и 4-е место с первого раза. Сразу, сходу. Сходу. А такой, да вот откуда взялись, да, типа? Ага. И Так. получилось, что мы, ну, Юрий Спидонов мастер был, он раньше занимался, и поэтому так получилось, что он знал там всех, и инструменты мы уже взяли. И получилось, что мы посмотрели, как они организуют, как, за что платят, что же там организаторы там, как кормят там, какие призы там, как получается, и мы все узнали. Потом приехали вот, и в 96-м Свой уже здесь организовали конкурс провели. сами там в Якутии. Первый фестиваль ледовых скульптур Якутии, бриллианты Якутии. Бриллианты Якутии, да? Ну, Ага. конечно, у нас бриллиантов много было тогда, Ага. и мы призы были бриллианты, там всякое разное там были, и ясно. поддержали. Ага, я, насколько мне память не изменяет, вы потом еще дальше, по-моему, в Эмиконе что-то делали, да? Ага, Да, ну, следующая деятельность, да, получается, ну, после Сото. ага. Что там было? Что-то было, вот ледовый конкурс был, и строение было. Все, у нас родина легендарный герой Монтяри была, там мы балаган уже сделали, там его жилье, где родился, и сосна была его. И якуты всегда предпочитали, чтобы посетить вот эту сосну. И Вот такое люди сакральное переехали сюда, чтобы общаться с этой сосной там, и побыть в Аласе, почувствовать Монтяри. Я был там несколько раз, когда вот на спортивные игры с района отправляли, специально туда, И- такое место силы, да, И скажем потом проводы зимы раньше было, там была ледовая скульптура, там всякое разное. Потом мы первые горки сделали, и люди катались. Потом думали, оказывается, нравится горка, и в следующем году мы сделали очень большие горки. Потом узнал об этой горке, во Всесоюзной горка была, как не травмироваться, я все не знаю как. Очень большая крутая горка была, и на эту горку весь город приехал кататься. кататься. Потом Мегнагагас дружил с Алданом, Майя Алдан была у нас Дружба проект. всех поймал, это я помню. Ага, и с Алдана привезли 40 оленей, Ага. и местные уже начали катать на лошади, где-то 60 лошадей, 3 бурана, и катали на все катушки. Ну, И вот. весной. Ага. А Да. нигде в городе такого не было. Я первый начал вот эту ледовую скульптуру, и было конкурс. Катание, очень прошел ну, то есть хорошо. разные ивенты, которые, Да.
как говорится, спрос есть, а у вас предложение, да, Да. скажем так, новые предложения. Да, Да, новые действительно же говорит, что предложения. никто этим не И занимался. люди ехали, городские автобусы, там все, там ехали, дорога плохая была. Да. Но что Но поделать, людям отдыхать. понравилось, и Ага. они переехали, и мы начали вот сейчас. По нашему вот идее вот туда иду построили, потом вот 202 до сих пор работает. Ну, И поэтому мы дали вот старт. Толчок. Толчок. Ну, толчок дали. я помню, что вы, Это ну, Сейчас- вы были первые. Сейчас наши мастера завоевывают все места там уже по приглашению иностранных едут заказ. Да, именно по заказ, ледовым, да. да, я знаю. Ага. Ага. Наши уже Ну, крут- сейчас наши, тоже- наши крутые уже. Наши крутые, потому что наши кузнецы, там мастера, поэтому они хорошо точат инструмент, а лед любит острый инструмент. В результате чего наши побеждает за счет инструмента, за счет и мастерства получается. Мастерства. Так, а вот этот комплекс, я знаю, он, по-моему, с 2000 года. Да. Это- Как здесь оказались? Это в Монетах мы построили, это за рекой комплекс, да, Так. очень грандиозный комплекс. Сейчас спортивная школа, там Да. олимпийская резерва готовят, да. Мгм. Ну а потом пригласили мэрию города Илья Михальчук, давай там в городе что-то делать, я помогу там, вы приезжайте. землей, да? И, ну и здесь вот эту землю переставили и начал нам То есть поддерживать. они сказали, вот земля, давайте здесь, либо сами выбирали Ага, какой-то. да. А, вот так, да? Да, да. Ага. Земля понравилась, Да. начали строиться. Ну а что не нравится? Да. Ну и начал, и получить не подвел, конечно, его. Ага. И потом вот, когда загорелся перед юбилеем Острог, это Острог загорелся Ну да, за да. 12 дней, Мгм. он попросил строителей за 12 дней постройки, никто не согласился, потом меня нашел и говорит, давай, Василий, я все полмотье дам, ты давай за 12 дней нам построй этот двухэтажный Да, да. Острог Мгм. из таких бревен. Да. Ага, я материалы все достаю. Ну, он все дал полномочия, я как бы 12 дней стал мэром города, как бы здесь планерка. Все там, мы Каждый день, да? 4 смены работали, Ага. и 12 дней успели этот острог поставить в городе. Два Ну, раза сумели. строили. Здесь построили, а потом там уже Вывозили. ставили по 2 метра. Вывозили. Ставили, А, будет, потому что ну-ну-ну. там в центре города мусорить нельзя, и потом везти это целая история. А, ну. Ну, мусор здесь осталось. Ага. Потом Ну да, тут приладили, разобрали, увезли, и там, увезли, там и собрали, поставили да? там Ну как мастера. конструктор, короче. Ага, это Да, конструктор. тяжелая Такая работа, идея да. была, и мы Ага. его Справились? поставили. А он, Это по-моему, до сих пор стоит. Ему понравилось, конечно. И Ну. успели ко дню города, символ города поставить. Ага. Так. Вот такое дело. Ага. А как вообще, ну вот в 2000 году начинали, что здесь было самым первым? Балаган, наверное, поставили. Ну, балаган это мы давно, когда вот то начали балаган построили, нашли этнографов, Мгм. и по их проектам мы сделали 8-гранный дом, а потом вот балаган построили по старинному, и камелек начали построить как бы без кирпича, вот, Мгм. семьи называется, как бы она Семьи, ага. трамбует, а потом уже делает камелек, это по Ага. Ну старину. вот что типа вот Ага. такого, да? Ага. Ну вот так. Вот Валентина уже, видишь. Валентина уже, ой, говорю Валентина, Ага. господи, Валентина Никентьевна, извините, пожалуйста, Валентина Никентьевна уже у нас оладушки первые уже поспели, ребята там стоят, сидят, облизываются. А раньше всех гостей встречала Валентина, поэтому вот Мгм. она быстро все делает. Так, а что сейчас комплекс, да, предлагает туристам? Что здесь есть? Ну, если вкратце так рассказать. Ну, это у нас, мы все отдали это сыну Николаю Васильевичу, да, отдали. Он вот сейчас со супругой все это дело хозяйство взяли на себя. Мгм. А я занимаюсь свободное плавание, А, делаю по приглашению других районов делаю комплексы. Недавно делал там в Татинском улице Чучемаха сделал грандиозный комплекс мгм. на уровне Ну, то есть как бы, выступаете в роли советника, да? как бы Таиланд, но якутский Строить. Таиланд. Вот. А, Сам делали. строит. сам строит? Да, сам строил. я. Да? 4 года. Ну, так нормально. да? 4 но я технар, поэтому Ага. я пользуюсь этой техникой, делаю за один день за 10 человек работаю.
Вот, получается, моей бригады нет, Ага. я сам умею работать, поэтому... Говоришь, вот ты у вот меня это, ты вот это, получается, ты вот это. Ну, то есть Он хорошо кру- знает людей. крутой бригадир, скажем так. Работчик. Да. Лучший бригадир, Кто что может Прораб. делать, сколько, поэтому у Ага. него хорошо получается. А, лучший бригадир Союз сельхозтехники был. За это меня отправили в Америку мгм. в 1976 году. Это редкая редкость. Ага, Тогда же редко. вообще же в Америку Я никого не даже отправляли. был прием в Белом доме молодежной ладно. организации. Да. Даже Чехословакию, Болгарию отправляли с очень огромным трудом. Да. А вы в 76 году уже в Штатах были. Целый месяц. Целый месяц. 4 года в Вашингтоне, Чикаго, Нью-Йорк, Питтсбург, Ух ты. понедельник. И все достопримечательности Америки показывали. Да? Двум сестрам были даже, вот когда их Два уже года, да? было. Близнецы где? А, башня близнецы. Ага. Да, ну конечно, еще Да. достояли. Ага. Это вообще 76-й год. У 76-й нас год, самый удачный год. Мы поженились. Так. Василий в Америку уехал. И все мы на него так глядели. Ага. А потом случайно по комсомольской линии, а я секретарь райкома комсомола, и получилось, что мне надо ехать на Олимпийские игры. Так. Мемориалы. Ага. И с той стороны в тот же год, значит, мы вдвоем были, получается. На Олимпиаде. Все в один год у нас. Такой 4 года. 76 год же, по-моему, Да. Инсбург, Монреаль, да, по-моему? Да. Две Олимпиады, по-моему. Ну, когда Я- два, Две Олимпиады. Книгин и Роман Дмитриев, и Иванов. Да, все. Два золота, два серебра и одна золото. Вот, была. Да, Огромный зал. Мы где-то сзади. Мгм. И советское, знамя Советского Союза. Такая огромная И- гордость, да, ага. тогда. И смотрю, там Романа Дмитриева высуживает, Заслуживает. засуживает, он побеждает, Ага. а ему очко не дают. Ага. Я взяла знамя и пошла вперед, не знаю почему так. Ага. Ну, меня... Что-то толкнуло, да, короче. да, ага. Но и никто не задержал, ни копы, никто, да. Ага. Такси следят за мной, куда Кто- я кто пойду. это, да? Да. И тут Пегин встает, говорит, что? Я говорю, Роман где? И вот пошли успокоить его. Надо же, ну такие незабываемые моменты жизни, как Да, говорится, да? да. Ну, при советской власти хорошо было, поддерживали, всю идею поддерживали, и сразу идею притворялась. А сейчас не так. Да, сейчас по-другому, да? Сейчас сам себе вот идею делай, сам и никому до лампочки вот получается. Ну, вы, наверное, просто не просите. Либо как? Поэтому- Вы привыкли сами все делать. А сами все Ну. человек сам Потому все что делает. Выбивать что-то, ходить туда, это время уходит. обивать надо- инстанции, да? Да. Да, ну, мне кажется, Василий Николаевич настолько... Нет, он за это не сделает. Он Да. лучше возьмет лучше топор он пойдет и дом пойдет. еще один построит. Да. Правильно? Да. Да, он Где-нибудь такой. там. Мне Да. кажется, так, да. Да. Ну, как говорится, каждому свое. Ага. Мы не будем спорить, какая власть хорошо, какая власть Да. плохо. Скажем так, история нас рассудит сама по себе, да. Да, да, да. А смотрите, у вас уже получается, ну, скажем так, семейный подряд. Вы же говорите, что Коля, да? Да, Ну, всё. Николаев. Да, Сейчас Николай- их семья. Николай Васильевич, Ага. скажем так. И Да. Ну, Лера. для меня Коля, да, Коля занимается. Да. А как удалось приручить, ну, приучить, чтобы, ну, как преемственность была? Вдруг он сказал бы, нет, я не хочу тут заниматься вашим этим, вдруг я там актером хочу стать, или там я пойду рекламой заниматься. Ну, Просто условно, он, да. он свободно воспитывался, да? Что хотел, то делать, например. Да. Ага. Тоже у вас Вот она воспитание такое. учительница, а Да, он мне говорит, я знаю. папа, я не хочу учиться, А хочу жениться. хочу так Ага. свободно жить. Ага. Ага. Я говорю, если хочешь, давай свободно живи. Да. И он Пожалуйста, да? школу бросил и со мной работал. Да ладно. Ага. Ага, так. Потом я научил его работать, Мгм. потом я говорю ему, ты у меня работник, как хамнастит. Ага. Он Куда- говорит, куда не денешься? я тебе не хамнастит, и он пошел в школу учиться. За юмором рассказывайте вообще Колледж весело. дали, Я обязательно после передачи до Колей поугараю. потом образование колледжа получил, Ага. а потом вот здесь у нас работал, потом нашу кухню знает, и поэтому вот И остался, получился, у нас скажем так, да? остался здесь Ну работать. вот, да, ну, скажем так, это редкая риска, когда, ну, дети идут по стопам родителей. Ну, вам повезло, Да. скажем так. Ваше дело, вы смотрите, что она настолько в надежных руках, ну, как если не родному сыну, да, Да, доверяют. да. Правильно? Вам повезло. Потом Вы раньше счастливые родители. Раньше говорил, я сын Василия Николаевича, да? Мгм.
А сейчас говорите, Сейчас я говорю, я отец Николая наоборот, да. Васильевича. Вот А так щас- а я щас менялись, говорю, потому ну что да, он да. перезашел нашу идею, например, да, он свою кухню пошел. Мы кухню-то не так уж я понимаю. И поэтому эту нишу он взял сразу, потому что Ну, эту нишу он Как начал. говорится, что человеку нравится, да, Ага. скажем так. Ну, а Любит- потом любит он готовить. научился это все делать со мной, вот, живя со мной, и получился, это понадобилось ему вот дальнейшей работы, идеи, там все это дело, каждая идея новая. Так, Валентина Кентьевна, пока мы разговаривали, суть до дела уже справилась с оладушками. И уже, я смотрю, начинаем саламат, да? Саламат. Саламат. Сливочное масло обязательно. Сливочное масло. Это же очень такое простое, да, скажем. Простое Растопить самое. масло, Ага. сахара чуть-чуть. Посолила. Ага. Посолила. И Всё. муки, и муки, Муки. и муки. Василий Николаевич, к вам вопрос такой. Смотрите, вот сколько, 34 года, да? Оглядываясь назад, очень много сделано. Сейчас любой турист, любой человек, который приезжает в Якутию, ну, редко-редко, что здесь не бывает. Потому что у вас и обряды, я знаю, да, и кухня уже, да, вот с помощью сына вашего все сделано. Все-таки то, что вы этим занимались, как вы думаете, шло по накатанной, да, как-то так? Либо вы специально ставили цель и говорили, через 10 лет у меня будет вот это, через 20 лет вот это сделаем, через 30 лет вот это, оглядываясь назад. Каким образом все это так В получилось? общем, если творческий человек, да, творчество делает любой, ну, писатель, там, художник, все это, они хотят что-то такое, что никто не делал, вот делает. Да. Ага. Ну, чтобы, потому что тщеславие же все сначала равно вот есть. такое сделал, например, вот никто не сделает, например, вот для скульптуры, там, это дело, потом она цепочка идет, дальше идет. И, например, вот туризм занимался, и чтобы туризм развивался, надо целый комплекс мероприятий, целый комплекс сделать маршруты. Да, И да. каждый маршрут Ну, имеет что-то новое, свой- каждый раз что-то предлагать новое. что-то новое. Да, И да? это новое же. Например, вот мы, занимаясь вот туризмом, не стали, богатым не стали и бедным тоже не стали. Вот. Ну, Получилось? Вы, Ну, вы богаты друзьями, вы богаты общением, вы Потом богаты своей известностью. аргументы факты журналисты пришли, как бы они оттуда знали, миллионер там живет в Якутии. Они приехали миллионеры снимать, Ага. потом снимали, со мной общались, потом они выяснили, что миллионер духовно. Да. Да, да. Ну, так и получается, что мы живем духовно, и духовно люди понравятся, люди некоторые помогают, конечно, и мы идем дальше, потому что деньги не главное, а просто человек, когда вот идейный человек, он Человеческие отношения. за идею живет, Ага. и если идеи нет, он сразу его не будет. Да, не, ну я смотрю, у вас-то как бы, ну, я не скажу, что вы старые, да, ну как, все равно вы люди, скажем так, в возрасте, да, Ага. но у вас идеи не угасают. Идут, ну вот как вчера, вот Центр арктической Сарганины, ну а как? Но это Первый в мире, между да, прочим. это, например, тоже давно шло, это ледник надо было построить, планировать надо эту Я идею. знаю, вы его копали самостоятельно, своими руками. Один это. построил, ага. Ну, Один построили, и вот армуз, это же который- вот этого же зависит, ну от этого. Ну, это ну, за как? счет техники. Ну, все равно, ну а как? Я там только врулил, Ага. все вот. И получился вот армуз, тоже проект, который как бы хозяин холода. Наши предки вот быка символом холода, Мгм. и этот символ надо использовать, как бы я думал, и поэтому вот получился армуз. Вот белого. костюм, который вот в Да, начале костюм передачи я, вот такой. который надевал, это Да, да, да. армуз делового. Мгм. Это шили 15 швей, целый год шили, это Кёль, Татинский улус, шили. И получился очень сложный костюм, очень дорогой, это 25 часов. И очень красивый, между прочим. Красиво, и получился вот такой костюм. Это такие расходы было, такое, так надо попросить, там надо договориться с этими мастерами, все это дело, Да. общий язык найти. И получился вот такой проект 5 лет назад. Я еще думал, как бы это армуз, это как бы центр Строганина будет вот в моем леднике. Хотя он маленький, есть Значит, огромные уже ледники. загодя уже так где-то там все равно планы строили, получается, да? Да, конечно. А какие у вас еще планы? Какие мечты, может быть, еще есть? Какие цели еще, может быть, какие-то ставите? Ну, впереди? это, например, Либо у меня, вот несколько у раз меня каждый. есть круговые маршруты Лена-Алдан, которые вот 22
12 улусов, которые переходят в Центральную Якутию. Там я получил диплом «Лучший инвестиционный проект Республики Саха». Якутия, Сахатрево. И там маршруты я сделал. И вот получился первый маршрут в этом году. В прошлом году завершили. Это Чечемах, Татинский улус. Вот так. И там сделали Круговой, вот да, этот Чечемах и комплекс, Аксакулявская ГТ. 4 года там отработал. Бесплатно, конечно, за свою идею. И, получился, оставил там Свой след, да? местным работать. Потом в этом году мы уже его вот соединяем первым комплексом СОТО, где я уже переехал в Мегноколгасский улус. Я здесь не работаю, я там уже работаю, да. Просто я здесь гость. Да. Ага. И это соединяю, и получается маршрут Чечемах и СОТО. Это как бы агропоселок, там тоже агролагерь есть, и мы соединяем их, получается вот этот как бы агрошкола и агропоселок будет готовый. Там. Ну, это показательный такой, как бы вот этот новый первый вот этот заброшенный поселок, там никто живет, мы его возрождаем, второе дыхание даем. Ясненько. Вот. А так начал-то он, мы в город переехали, это 2000 2000 год, да. А 2003, 2004 или какой год это он в Аймеконе, Да. целый вот комплекс сделал. Я искал вот такое место, красивое место, по всему миру. Например, в Байкале тоже был, в Калуге был, в Москве был, в ДНК работал, в Коломенске работал. Вот Коломенске, между прочим, земли взял, и правительство Москвы эту землю сейчас СССР проводит. Вот, так что Да, я знаю. мой след всегда остается, якутский след. и рад этому, потому Ну, как что... говорится, много где вы наследили. Да. Вот так, это я подшучиваю, конечно. Ага. И в Хангаласском у него следы. Да. У нас готово все. У нас готово, да? Ну что, передача тем-то и хороша. Она не просто называется «Просто вкусно», а мы еще и должны обязательно просто вкусно это все попробовать. Так, ну что, наши яства уже готовы, наша передача уже потихоньку подходит к концу. Я смотрю, Валентина Никитьевна уже все там по этим сервировала уже, да, скажем. Но у нас такая традиция же, да, у якутов. И обязательно, ну, как у нас горит огонь. Ага. Василий Николаевич, я вас попрошу покормить наш огонь, а потом давайте сами покушаем, как говорится. Спасибо. Так, ну что, приятного аппетита нам, друзья. Да, да, спасибо за приятную беседу. Спасибо, что пригласили Спасибо. в гости. Да. Приятного аппетита. Попробуем. Мой. Красота. Обязательно надо попробовать ладушку. Открытием проекта Да. Строганина. Поздравляю. Это очень серьезное дело. Поздравляю. Ой, так вкусно. Можно стоять и просто кушать до конца передачи, но у нас передача так и так подходит к концу. Еще раз спасибо вам, что пригласили в гости, дорогие друзья. И у нас такая добрая традиция есть в конце. Вот на эту камеру, пожалуйста, пожелания для наших телезрителей. Вот на эту камеру. Пусть стол будет сытным, полным. Какая бы погода ни была, какой бы климат был, какой период жизни был. Живите счастливо, вы живы, работайте, трудитесь. Всего хорошего. Вот. А я еще раз скажу, что мы были сегодня в гостях в этнокомплексе усадьбы Атласовых у Василия Николаевича, Валентины Кентьевны. Друзья, вам еще раз спасибо большое. А я, Петр Цыпандин, на этом потихоньку с вами прощаемся. Будьте здоровы.